Здравствуйте, друзья! Я врач-фитотерапевт Михаил Долышев. Продолжаю серию видеорассказов о 176 фитопрепаратах, с помощью которых мы добиваемся очень хороших результатов в лечении наших пациентов. Покажу и расскажу вам о нашем энциклопедическом сайте интернет-фитоклиника «Народная медицина», который мной создавался 12 лет подряд с 2005 года, и в котором представлены более 1200 статей о различных болезнях и методиках их лечения нашими фитопрепаратами, а также обычными аптечными препаратами. Поскольку на рынке фитопрепаратов большое количество подделок и просто некачественных препаратов или вообще плацебо, то гарантировать качество можно только тех препаратов, которые присылаем сами. У нас не аптека, а интернет-фитоклиника. Мы берем пациента и устанавливаем диагноз в результате присланных нам эпикризов и дополнительных вопросов во время консультации. А затем лечим его, присылая на дом к нему наши препараты, обговаривая предварительно возможные результаты лечения, которые, как правило, бывают положительными. Как будет дальше на рынке фитопрепаратов, мы не знаем. А сегодня мы пользуемся собственным производством фитобальзамов Татьяны Ивановны Анцович. Эти препараты по качеству мы считаем лучшими на рынке фитопрепаратов на сегодняшний 2021 год. Пожалуйста, свои вопросы не присылайте мне в письменном виде на Viber, WhatsApp, Telegram. А пишите все вопросы только в раздел на сайте интернет-фитоклиника «Народная медицина», бесплатную онлайн-консультацию, где ваши вопросы сразу формируются в историю болезни. Все консультации у нас бесплатные, поэтому, пожалуйста, консультируйтесь, не бойтесь. Дорогие друзья, сейчас я вам хочу показать очень интересный препарат из серии фитобальзамов, выпускаемый Анцович Татьяной Ивановной. Называется он легочный бальзам. Легочный бальзам – препарат для внутреннего употребления, рекомендуется при воспалительных процессах верхних и нижних дыхательных путей, острых и хронических бронхитах, бронхиальной астме, ларингитах, ларинготрахеитах, при туберкулезе, абсцессах легких, фарингитах и тому подобное. Острые и хронические бронхиты, эти различные этиологии, бронхиальная астма, бронхолитит, паринит, ларинготрахеит, трахеит, фарингит, синообразный синдром, эфироземный бронхит, пневмония, промышленный пневмокониоз, туберкулез легких, фиброз, абсцесс легких, рефлекторный сухой кашель, кашель курильщика, конвульсионный кашель с рвотой, воспалительные заболевания полости носоглотки после снятия острых воспалений антибиотиками. Воспаление легких мы не сможем вылечить, только нужно сильные антибиотики для лечения. Но сразу же после этого необходимо применять легочный бальзам для того, чтобы убрать процессы, антибиотики и различные воспалительные процессы, как вспомогательное средство при сердечной недостаточности и других заболеваниях сердца. Эффективен в детском лечебной практике. Свойство легочного бальзама проявляется антиоксидантно, и действие повышается сопротивляемость организма к вирусным и инфекционным заболеваниям, предопределяет его применение как профилактическое средство при сниженном иммунитете как взрослым, так и детям. Легочный бальзам легко переносится детским организмом, поэтому и рекомендуется как препарат для лечения в любом возрасте. Особенно когда возникает у нас воспаление бронхов, забиваются бронхи слизью, то данный препарат
способен к устранению отека слизистой оболочки бронхов, повышает объем секрета, стимулируя слизистые железы дыхательных путей. Уменьшает вязкость секрета, разрывая крепкую связь кислых и муколисахаридных волокон, что облегчает отхождение мокроты и тем самым вентиляцию дыхательных путей. Выявляет легкое обволакивающее действие на слизистые оболочки дыхательных путей, создает пленку, которая задерживает распространение чувствительных нервов. Дело в том, что при заболевании COVID-19 сам COVID повреждает альвеолы дыхательных путей, после чего в них скапливается жидкость, вывести которую практически невозможно. После этого образуются кисты на месте альвеол, поэтому мы рекомендуем нашим клиентам в качестве реабилитационного периода обязательно принимать легочный бальзам, который помогает откашливать, отхаркивать всю слизь, которая скапливается в легких, выводит все мокроты оттуда. И после этого, там, где образовались на месте повреждений кисточки, необходимо обязательно принимать наш препарат кистолизин и асцелин. Это сокращает срок реабилитации, улучшает самочувствие человека и дает возможность быстрее пройти реабилитационный период и быстрее выздороветь. Дорогие друзья, под каждым видео о конкретном препарате мы размещаем ссылки на статьи об этом препарате из нашего сайта и ссылки на статьи о лечении различных болезней с помощью этого препарата. Кроме этого, размещаем ссылки на видео других авторов, которые мы используем в наших видеозарисовках. Поэтому знакомьтесь со статьями на препарат, и там же на сайте вы его можете сразу заказать, отправив в корзину, если в этом есть у вас необходимость. Друзья, подписывайтесь на наш YouTube канал, гарантируем, он будет интересен. Ставьте лайки, нажимайте колокольчик, чтобы и вам приходило оповещение о наших новых видео. Отправляйте видео своим родственникам, друзьям и знакомым во благо их здоровья. Всего доброго, до свидания.